Так получилось, что в пять лет я уже был в квартире, где что-то происходило, может быть, для меня на тот момент было непонятно, что происходило вообще. Люди, много людей, что-то там на плите происходило, варилось, какой-то запах, этот непонятный. Жил с бабушкой со стороны мамы без отца. Вот маму свою я не видел, она где-то постоянно пропадала, ее где-то не было постоянно. Я постоянно спрашивал, где мама, чтобы ее увидеть, там, вот. И, ну, бабушка мне так не рассказывала, где она там пропадает. Это потом уже спустя какое-то время я понял, что она сидела в тюрьме, что она там кололась, вела безобразный образ жизни, вот. Это потом уже впоследствии я понял, что я уже родился не в нормальной семье, то есть не в благополучной семье. Но ну, так просто получилось, что меня забрали в благополучную семью, где меня любили, где мне все давали. Это я, это все мое, только для меня, будем говорить так, не, вот деньги, это были не проблема. Там. Моя крестная с крестным, они работали постоянно, зарабатывали деньги, да, я там принадлежал, будем говорить, сам себе. Там. Меня всегда тянуло не в ту компанию, как бы, да, в то время там может быть к людям которые вели неправильный образ жизни ну для меня казалось что они вели правильный образ жизни там парни улица покурить там выпить там все это для меня я никогда не обращал внимания никогда не задумывался о том что моя мама такая же была что мой отец такой родные были что они употребляли в одном так получилось что у меня умирает мать. Я уже учился в университете, я узнаю, что она болела болезнью ВИЧ, Инфекция не лечилась, у нее случился спас мозга, вот, и она умерла. Ну вот, мне было на то время 18 лет. Я еду на похороны там к ней, это очередной раз, там, может, раз пятый, я ее за всю жизнь, за свои 18 лет, я ее видел. Это вот. И после того, как она умерла, вот, знаете, и, и вот у меня началось уже э, более серьезные наркотики пошли в ход. Я думаю, что это проклятие, потому что я живу именно после того, как она умерла. Я принял первый раз на свой день рождения, помню, это было мне э, мое день рождения, мой товарищ с подругой. Укололи меня наркотиком инъекционным первый раз я это помню это уже после того как мать умерла и вот и это уже все произошло у меня. начал систематически употреблять потом был такой период времени я перевожусь на заочное э, в университете и так получается что меня э, приходит мне повестка в армию и когда я там пришел с Армии я пошел работать в ресторан без опыта, без ничего, без образования. И это мне насколько там нравилось, нравится. И мне давалось, да, дается это легко. Я там с, понимаю, как составлять меню, как составлять технологические карты. Со временем научился. Я работал шефом в Киеве там мне видели этот талант, и он у меня был, и есть этот талант, как бы, знаете, просто ж я же говорю, что я этот талант загубил. И вот в очередной раз там, я помню, будучи там на работе, я уже помню, нормально так сидел на наркотиках, и я помню, что у меня уже Будем говорить, белочка брала там после употребления наркотиков. Там я уже дошел до того состояния, когда вообще я был полностью разрушен. Знал человека, вот, который тоже был в проблеме, когда ты был со мной на реабилитации. Я даже не знал на то время, что он является лидером дома, что у него репцентр что у него все нормально в жизни, там я знал, что он находится был на реабилитации и набрал его, попросила помощи и он меня забрал к себе. Вот и я понял, что выход есть, что просто нужно делать в жизни правильный выбор и идти за правильными людьми. Ну, я посмотрел на него просто, я задал себе вопрос, что у него получилось, значит у меня может получиться. Вот, и я понял, что мне нужно идти за теми людьми, за тем человеком, который живет правильно, подает правильный пример, у которого есть какие-то правильные цели, у которого там стремится к чему-то э, Божьему, открывать там новые дома, новые центра, помогать таким же, как я был, как он был. Вот, и я понимал и понимаю, что мне нужно общаться с такими же людьми. Больше скажу, я верю в то, что на мне это мое проклятие закончилось. Я хочу в это верить и верю в это, что Бог освободил, разрушил мое проклятие, которое на моих детей не перейдет. Конечно, я рад, что я вообще выскочил с этого всего, что я пережил это все состояние и могуществом и служить, и где-то работать у меня есть деньги какие-то там и все и я могу э, здраво мысль самое главное что я могу здраво рассуждать я имею в виду, что у меня ну, мысли нормальные здравые смиряться где-то где-то говорить себе в, э, нет это очень для меня трудно так как я же говорю я вообще это для так воспитанный и вообще очень трудный у меня характер и я учусь э, там для кого-то быть полезным, для кого-то жить, служение, евангелизация, ездить спасать таких же людей там на центр привозить. Я раньше бы, я прошел бы мимо, ну кто это такой вообще посмотрел бы, знаете? Но я сейчас останавливаюсь, да, и пытаюсь, я говорю, брат, поехали, есть выход.